У нас прошел дождь, туча забрала голубей, долголетов. А вот еще придурки, ветер вообще на северяк поменялся. Голуби сами уже перелетают и поперли в небо. Уже я их тепер остановить не могу. А вроде бы покормил. Это те, которых не успел закрыть. Не успел закрыть и все. Выскочил, ветерок дунул. Ветер чисто на Енергодар. Вот я стою біля голубятни, снимаю сюда. Ну, чтобы понятнее было. Вот я стою, и вон голуби. Стоят над питомником Брайана. Где-то так. 3 штучки. Одне сиза сплошна грека. Одне я не замітив, яке підлетіло, а третє бень. Білофостер, серый білофостер. Вот это, по-моему, воно. Ну, якісь там ще я не побачив, коли піднімалося. Ну, я вихожу, хотів переловити їх, закрити. Вони вискочили на кришу оттуда. И пошли. Не сели. Сейчас я попробую, конечно, поймать этого голубенка. Вот. Ветер четко в море, на Енергодар. Ага. Вот оно. Это я не знаю, що хто це. Це вже додому ближе підходить. Ну, це серий білофостер, там одне. Это из долголетчиков. О. Сегодня так 3 потеряли. Долголетных голубей. За 3 отлетали и туча забрала. Жалко. До фіналу трошки. Ну, така погодка була класна, нічого не предвіщало. Ніяких дождей, ніде нічого, все було нормально. Ось сизий грека. Вот это, наверное, белофостер бень. А хто ж це в горі так это? Напротив вже додому подошло поближе. Вот они сейчас стоят напротив питомника как раз, вот эта парочка. А это в горе кто-то. Сейчас мы его заснимем. Я его даже не заметил. Не пойму, что один это. Не вижу. Высоко нагребли. Нормально. Ну ничего, зафиксировали. А что делаешь? Время засек. Я думаю, что эти тоже могут показать время. Сегодня нормально полетали голуби. Заработали покушать. Не вижу я. Где оно, это голубя? Камеру приближаю, поймать не могу. Все небо в облаках.
настолько же высоко, что прям не поймать его. Да нет, четко камера. А, вот он. А, это бабич 2 на 1. Кремача. А я думаю, кто оно такое? Я понял, ты приблизил, увидел. Летає кремачок 2 на 1 бабича, білофоста серый бень и сизо сплошне грек. Да, голуби, конечно, разлетались, действительно, так что молодцы. Если еще эту неделю будет такая погодка наша, то до финала мы им еще дадим трошки прикурить. В четверг только не будем гонять. Если в пятницу будет финал, не будем гонять в четверг. А это было вкусно. Так, ну все. Голуби летают, а мы балдеем.